Всех приветствую сердечно. Меня зовут Виктория Контаре, и мы с вами на канале Истории Виктории. История Виктории – это о том, как в жизни духовная трансформация абсолютно не отделена от того, что мы действительно люди и действительно проживаем свои опыты в этом теле, и нравится нам это или не нравится, умеем мы это или не умеем, но мы строим свою жизнь абсолютно сами. Каждый из нас живет в своей реальности. Поэтому сегодняшний наш подкаст мы с Натальей решили поговорить на очень интересную тему, которая касается всех женщин после 35, как показывает статистика. А это пластическая хирургия. Мы с Натальей занимаемся духовной трансформацией, каждая в своем русле. И в то же время мы современные женщины, и поэтому мы сегодня скажем свое собственное мнение. Я автор книг, писатель, и буду благодарна, если вы подпишетесь на наш канал для того, чтобы не пропустить следующие подкасты. Я также исследователь уровней сознания, и много лет, более 35, занимаюсь медитациями, у меня свои техники, практики, микромедитации и практики, действительные для того, чтобы в своей повседневной жизни иметь ресурсное состояние, то есть достаточно энергии для того, чтобы жить в здоровье, благополучии и хорошем настроении и здоровье. Это обо мне. Наталью попрошу представиться и гостью нашего канала и рассказать о себе пару слов. Спасибо, Виктория. Меня зовут Логинова Наталья, и более 20 лет я являюсь основательницей, владелицей оздоровительного центра китайской медицины, и больше 15 лет уже я изучаю китайскую метафизику. Это всем известно как фэншуй, цимэндунзи и бадзи. И не просто изучаю, я активно практикую как в своем бизнесе, в своей жизни, в жизни своих клиентов. Так что тема, она как раз очень близка, да. И она близка и к жизни, к актуальному состоянию, и, конечно же, и к нам, потому что она касается нас, потому что мы женщины в возрасте после 35, и мы реально задумываемся периодически, насколько нужно или не нужно вмешиваться в свое тело. И сегодня поэтому мы поговорим о том, что вот это вмешательство, такая модная индустрия сейчас, пластическая хирургия, на которую многие смотрят исключительно как на предмет изменения формы. Да? А мне кажется, что пластическая хирургия и геометрия тела и пространства, именно так звучит наша тема сегодня, да? Это вопрос, меняя форму. Меняем ли мы только форму, или мы меняем и реальность? Потому что реальность, как мы понимаем, это отражение всех изменений, которые происходят с нами, как внутри, так и на нашем физическом теле. Что вы думаете как практик об этом? Безусловно, если мы говорим о китайской философии, китайской метафизике, то здесь, конечно же, любые изменения в пространстве, они влекут за собой изменения в жизни или изменения внутри системы, какой угодно системы. То есть мы рассматриваем человека как систему органов, которые взаимодействуют между собой, да. И систему органов. Мы рассматриваем наше пространство тоже как живой организм, который взаимодействует с микромиром, с макромиром, да, то есть да. С пространством города или страны. То есть всегда есть причинно-следственные связи. Точно. И меняя один предмет, меняется поток энергии. Мы сегодня говорим все это на энергетическом уровне. Конечно. Мы не будем вмешиваться в физиологию, в медицину и так далее. Мы говорим про энергетический уровень. И, естественно, собственно, весь фэншуй построен, учение фэншуй построено именно на том, что меняя вещь в пространстве, мы меняем нашу реальность. Другое дело, меняем мы это осознанно, готовы мы к этим изменениям, или пространство меняет это за нас, если мы не находимся в потоке, если мы не синхронны, если мы не сбалансированы, если мы в дисбалансе.
Вы знаете, интересно, что и тема фэншуй, и тема васту уже достаточно, ну, гармонично как-то вошла, да, в жизнь. Уже ни для кого это не китайская грамота, как раньше говорилось, да, а всем это естественно, и все применяют это в жизни и присматриваются. Но мало кто думает о том, что эти же самые правила касаются и геометрии нашего физического тела, не только пространства вокруг нас, но и физического тела. Что именно человек меняет, когда меняет нос, грудь или лицо? Только форму тканей. Или вместе с этим меняется внутренняя карта себя, способ взаимодействия с миром и даже жизненные сценарии. Могу рассказать маленькую историю. Очень рада. Смотрите, у нас, если мы говорим про, опять же, про Китай, то, например, даже лекари не могли открывать тело императора и его, естественно, приближенных, да, жен или на самом деле близких членов семьи. Они работали только с открытыми участками тела. И любой участок нашего тела имеет проекционные зоны всех органов. То есть, если мы говорим о лице, достаточно пойти на оздоравливающую, на омолаживающую акупунктуру на лице, и доктор традиционной китайской медицины с помощью одной точки она может не просто омолодить, найти причину, почему появляются морщины или почему обвисают какие-то ткани на лице, но она одновременно еще и оздоравливает, потому что она видит состояние органов по проекционным зонам. Поэтому не существует отдельно взятой морщины, которая вдруг ниоткуда появилась, Верно. возникла, или какой-то там обвисшей части тела. Да? И также не существует просто каких-то потом последствий ниоткуда взятых. Да? То есть всегда есть причина и следствие. Да, верно. Не всегда это люди соотносят потом. Потому что для того, чтобы соотнести так, казалось бы, далекие вещи, как удаление родинки, а потом какие-то жизненные неприятности в жизни, то этому совершенно не уделяется внимания, потому что для того, чтобы соотнести так тонкие величины в нашем пространстве, в реальности, необходимо большой запас энергии. Необходимо много энергии, знаете, как телескоп разной мощности, потому что у него просто потом другие параметры, через которые он считывает пространство. Также и это. Поэтому в том, как мы живем на сегодняшний день, и что сам вот этот колобег такой вот нашей жизни, он требует очень много энергии, потому что все построено на том, что нашу энергию растягивает бесконечно матрица на разные интертейменты, да, на разные вещи. И мы настолько в это вовлечены, что какие-то вещи берем автоматически, и уже нету энергии достаточно для того, чтобы соотнести тонкие вещи в пространстве. И именно эта тема, на которую вот сегодня, как мне кажется, нам важно привлечь внимание наших зрителей, наших слушателей, потому что иногда люди не думают о своем теле, когда идут на пластическую хирургию, как о важной части геометрии своей реальности. Это не просто о том, что там какая-то реальность, там у меня какая-то работа, какая-то карьера, какая-то семья, какие-то отношения, какие-то денежные потоки. А здесь это вот тело, и я просто пойду и его изменю. И это отношение я встречаю вокруг себя очень много. Люди просто не понимают, о чем я говорю. Я обращаю внимание на то, что, изменяя геометрию пространства, мы моментально изменяем вихревые энергетические потоки, которые приводят к другому. Пример из моей жизни. Одно из моих хобби в жизни, которыми я увлекалась, это было пилотирование ультралегких самолетов. И там как раз очень чувствительно, когда мы на 1 градус меняем геометрию положения крыла, как себя ведет самолет. Он совершенно меняет траекторию.
И учил нас пилот, что есть такая точка, когда идет как бы полет нормально, но если положить самолет на одно крыло на 2 градуса ниже, самолет уходит в штопор в 1 секунду. И это кажется совершенно незаметно, и это происходит очень быстро. Поэтому геометрия пространства, геометрия тела, геометрия реальности, в которой мы живем, очень сильно, тонко, чувствительно к любым изменениям. Знаете, еще это выражение, что взмах крыла бабочки, Да, конечно, может изменить совершенно полностью реальность. И это действительно, это не метафора. Эффект домино то же самое. Верно. Да? И это не Одно метафора. движение, и меняется все. Точно. И вот об этом очень важно задуматься, когда мы идем в то, что хотим в себе что-то изменять. Я, кстати, этой темой занимаюсь и увлеклась очень давно, но подкаст на эту тему первый раз записываем. Вы задумывались над этой темой в связи со своей жизнью раньше? Смотрите, вот если мы опять же проводим аналогию с фэн-шуй, у нас существует так называемые 72 дракона, да, то есть это 72 положения энергии, и они абсолютно привязаны к тому пространству, где человек обитает. И большое заблуждение у многих, такое немножко популяризированное представление, усредненное, что фэн-шуй — это про то, что там где-то в каком-то месте повесить колокольчик, поставить жабку красивую, фонтан поставить или вентилятор включить, и все поменяется. На самом деле вот Восток очень много говорит о балансе и о том, чтобы синхронизировать себя. Во-первых, не существует никаких универсальных, так называемых, квартир с хорошим фэн-шуй или квартир с плохим фэн-шуй. Так же, как я всегда привожу пример. Если вы попросите меня купить для вас красивое платье, я не смогу его купить, потому что я должна буду задать вам много вопросов. Зимнее это платье, для какого повода, какого цвета, какой размер. Понимаете, фэн-шуй то же самое. То есть у нас есть определенная константа, это входящая в пространство энергия, и есть 72 дракона, точки, которые вот правильно синхронизировавшись с нужными драконами, вот отрегулировав эту энергию, отрегулировав, да, именно с вашей задачей, с вашим актуальным периодом, который вы проживаете, с вашими жизненными ситуациями, которые в данный момент вы проходите. Вот только когда вы отсинхронизируете это, но это никак не может происходить без участия осознанного человека. Вот тогда наступают изменения мгновенные, и человек на самом деле понимает, что он вышел из какой-то одной реальности, пришел в другую, и начинается новый этап его жизни с новым окружением. Он готов к этим изменениям. Когда человек обращается ко мне, потому что ему посоветовали, или потому что есть такой инструмент, который действительно может поменять реальность, да, может поменять жизнь, но он не готов к этому, я могу привести много примеров, когда изменения, которые начинаются в жизни человека, а он к ним не готов, он не способен взять оттуда максимум и на самом деле поменять свою жизнь. Это очень важно. Это очень важно. Это именно о том, о чем мы сегодня хотим говорить и привлечь внимание женщин. И вот с той же, если говорить относительно темы нашей хирургии, да, то есть просто поменять форму носа, потому что там что-то не так с носом. Да? Кстати, я сейчас была в Китае, и у нас была девушка как раз после пластической операции. И оказалось, что она себя не принимала, потому что ей казалось, что все дело в форме носа. Поменяв форму носа, оказывается, что ничего не изменилось. То есть она прошла такой большой путь, ехала в другую страну, инвестировала деньги и так далее. И у нее были такие ожидания. Она находится в таком внутреннем дисбалансе, потому что форму поменяла, а ожидаемый ей эффект не наступил. И поэтому... Но произошли изменения со здоровьем, кстати, очень быстро. И это следующий вопрос, да, то есть мы меняем субъективные ряды, изменяя геометрию тела.
мы влияем не только на свои событийные ряды, но точно мы вмешиваемся в общий баланс. Как на это отреагирует здоровье? Отреагирует ли оно на это сразу, как у этой девушки, о которой говорите? Или это будет какое-то отложенное действие? Это тоже может быть. И здесь еще очень важен, как мне кажется, психологический аспект. Есть, когда мы говорим, а мы ни в коем случае с вами, Наталья, на сегодняшний день не отрицаем и не говорим, что это плохо, Конечно. Пластическая хирургия, или что это не нужно. Но Восток это вообще не про оценку. Это не про оценку, это про то, чтобы осознанно отнестись к тому, как мы совершаем это решение, сделать себе это или нет. Вот как эта девушка. Да? То есть она наверняка осознанно к этому шла, но в итоге видим, что неосознанно до конца, потому что если бы это был осознанный внутренний выбор, то она бы точно была довольна собой после этого. Если это не произошло, значит, это совершенно другой уровень, на котором необходимо работать. Не с пластикой тела, не с формой носа, груди или каких-то других частей тела, а нужно работать с внутренними пространствами, изменять их, и тогда происходит эффект, как мы видим, например, многие актрисы, да, знаменитые, решили, что они не идут на пластику, да, как Джуди Фостер, например, да, что она будет так... Мэрил Стрип. Да, Мэрил Стрип, потому что они решили, и, кстати, их очень много, сейчас был Каннский фестиваль только что в Каннах, и я смотрела несколько репортажей. Так интересно, как много женщин, актрис, именно в форме, в своей, да, они ухоженные, но этот возраст без сомнения виден, потому что мы приблизительно в одном возрасте, как-то так получилось, да, мы сейчас вот в таком возрасте, в котором и все наши лучшие актрисы как раз рядышком, то видно, как женщина за собой ухаживает, но там нету пластики, они не изменяют форму тела. Конечно, каждой женщине хочется выглядеть в зеркале лучше, но вот это вот тонкая грань, за которой мы ведемся на какие-то рассказы мозга о том, что да, можно пойти на пластическую хирургию, не слушая свое сердце, да, и можно опять быть и выглядеть. Вот это слово «выглядеть» ключевое, потому что мы на самом деле не сами себя, не люди вокруг нас. Мы не общаемся глазами, мы все общаемся вибрациями. Кстати, вы хороший вопрос подняли. Как быстро человек чувствует изменения. И это вот как раз про то, чем мы воспринимаем. Если мозгом, то мы изменения можем долго не замечать. Если мы синхронизированы со своим сердцем, Да. со своим духом внутренним, Да. вообще со своим телом, если у нас есть доверие и прокачанная интуиция, ну, вернее, как, она прокачана, если есть доверие к себе, да, тогда, конечно, человек ощущает все изменения моментально. Если он не чувствует изменений, значит, человек живет из головы. И ему, конечно, нужно соединяться, сначала отбалансировать свое тело, 100%. чтобы не только голова работала. Да, я как исследователь уровней сознания, исследователи дисциплины такой, как уровни сознания, это, естественно, самоисследователи, да, всегда. Поэтому я в своей практике наблюдаю за собой очень, когда падает количество энергии. А энергия у нас в течение дня и в течение часа может двигаться, да, вверх-вниз, больше-меньше, потому что мы открытые, живые гомеостатические системы, человеки. И поэтому мы все время взаимодействуем с внешним пространством, проживаем внутренние какие-то свои эффекты. И у природы тоже есть день, ночь, есть сезоны. И вот да? я в какой-то момент времени, когда чувствую, что вибрация пошла вниз, например, я физически утомлена, или какие-то жизненные обстоятельства забрали у меня много энергии. И в этот момент я вижу, что я перестаю себе нравиться в зеркале.
Знаете этот Конечно. эффект. И буквально человеку достаточно отдохнуть, медитировать, да, сделать несколько практик, несколько неопауз. И я смотрю на себя в зеркало, и все хорошо. Все хорошо. Вот это очень важно тоже понимать. Прежде чем что-либо менять, нужно понять, что мы себя осознаем-то не глазами. Мы себя реально осознаем вибрационно. Как я себя чувствую, настолько я и понимаю, если какая-то морщинка и есть, но так она не мешает мне быть счастливой внутри себя. Знаю, что есть даже такие состояния, когда люди чувствуют себя глубоко несчастными, и им кажется, кстати, вот как пример с вашей девушкой, что какое-то исправление на теле, типа как доживем до пенсии, и вот потом заживем, знаете, как будто есть какая-то черта, за которой может наступить счастье, вот такое отложенное счастье. Это очень частое состояние. Наверное, 95% запросов вот именно приходят за услугой в надежде, что фэн-шуй просто сделает их более счастливыми. Волшебная таблетка. Абсолютно, да. И многие точно так же относятся к пластической хирургии, как к волшебной таблетке. Во-первых, это не так. Во-вторых, осознанное отношение к этому даст возможность, я думаю, после нашего подкаста многим женщинам действительно подумать, да, действительно, есть такой. Но есть и другой момент, на мой взгляд, очень важный. Это момент, когда если у человека идет подавленность, знаете, от того, как он выглядит, что-то ему не нравится, и он начинает комплексовать на психике, с одной стороны, необходимо работать, естественно, внутри. Это 100%, без дискуссий. С другой стороны, есть какие-то такие нарушения, которые действительно при улучшении с помощью пластической хирургии могут человеку изменить событийный ряд в лучшую сторону, потому что человек, глядя на себя, если это какие-то шрамы или что-то, глядя на себя, радуясь себе в зеркале начинает, естественно, источать больше энергии и больше ресурсов для того, чтобы двигаться по жизни. И здесь, без сомнения, как бы то, что как может чудесно помочь пластическая хирургия, это... Ну, осознанный подход к любому событию, к любому вообще мероприятию, к любому действию, которое мы совершаем, осознанный. Именно понимание, что делая шаг на вход, обязательно будет на выходе цена. Да. И вот когда мы понимаем это, тогда, мне кажется, вот эта цена, она становится гораздо более ценной. То есть не выше, а она становится действительно ценностью. Согласна. И если человек готов к тому, что он делает, что он собирается поменять, то любое механическое действие, будь то перестановки, будь то изменения физические, там, пластическая хирургия, что угодно, оно просто будет иметь эффект более значительный, если человек к этому заходит осознанно. Так осознанно. Ключевое у нас сегодня больше про осознанность, наверное. Да, но потому что я вижу, что эта дисциплина, осознанность, становится больше и больше ключевой в том, как разворачивается энергия на планете, да, в том, как понимаете, движется... нас долго приучали к потребительству, в общем, общество, да, и вот это потребительское отношение... В том числе к себе. Абсолютно. Ко всему, естественно. Да. То есть так наше настроено сознание, что вот мне нужно быстро здесь и сейчас, а вот этот вот естественный путь, когда нужно особенно принимать в этом участие, да, то есть в процессе самому участвовать. Люди ищут, конечно, многие вот какой-то путь, как быстро заплатить и получить желаемое без какого-то усилия сознания или усилия физического. Ну, все-таки вы правы, больше про осознанность. Так, для кого наш сегодняшний подкаст? Для всех? Для всех. Я думаю, что каждый, кто посмотрит подкасты, я очень прошу всех, кто смотрит наш подкаст или слушает,
Напишите ваше мнение, потому что мнений на эту тему, которую не так часто поднимают, да, есть тема пластической хирургии, но есть тема духовности, а мы сегодня в своем подкасте ее соединили. Поэтому мне кажется, что нам будет очень интересно с Натальей почитать ваше мнение. Напишите нам под этим видео, что вы думаете об этом. Может быть, у вас есть уже опыт свой, и этот опыт особенно ценный. И написать что-то в комментариях еще ценное для того, чтобы почитали другие люди. Потому что многие, кто читают комментарии, резонируют с собой и получают ответы на вопросы, которые они вопрошали. Потому что наше пространство, в котором мы живем, живое. Наше тело живое. Наши реальности живые. И помнить об этом все время, принимая любое решение в жизни, выражая любое намерение, очень важно. Тут все живое, тут все про жизнь. И это самая главная прерогатива в нашей жизни. Во всем процессе деяния и недеяния. Поэтому, мне кажется, подкаст у нас получился для всех. Я Каждый согласна. там. Но мы с вами постарались привлечь внимание к тому, что осознанность как дисциплина имеет ключевое решение и значение в выборе, идти ли на пластическую хирургию или не идти. Особенно я вижу молодых много девушек, которые прекрасно выглядят, но почему-то хотят себя больше и больше улучшать. И я понимаю, что это процессы внутренние, а далеко не внешние. И они это точно осознают с возрастом. Ну, а мы с вами с высоты своего опыта попытались привлечь внимание к тому, чтобы они попробовали это осознать уже Чуть сейчас. раньше. Да, Совершенно уже. верно. Я благодарю вас сердечно, Наталья. Спасибо вам, У нас был Виктория. чудесный поток. Мы с вами не готовились, как известно, потому что некогда. Вы прилетели в Прагу вчера, я приехала в Прагу позавчера, мы тут пересеклись на минуточку. И очень рада вас видеть. Благодарю вас. И обязательно еще напишем следующий подкаст. Наши зрители нам подскажут тему, и я их за это благодарю. Желаю всем чудесного настроения, радости и помним, не нужно разгонять тьму. Достаточно излучать свет. Всем до свидания. До свидания.